Так, сейчас у нас 9 часов вечера. Будет новый репортаж. Просто завтра обещают дождь, так что решила еще что-нибудь снять, отснять. Так, возле Меретинского. Вот у нас находится Рэдисон Блу. Вот он, высокий стоит. Здесь немного у нас окошек светящихся. Видимо, все вышли просто на прогулку. И вот такая кофейня классная. Аромат прям слышен за километр. Супер. Ну, сейчас проедемся, посмотрим, что здесь еще есть рядышком. Так. Вот он. Апарт-отель Эмеретинский. По-моему, там 3 звезды. Я все выясняла, никак не поняла. Так, грузинская кухня, Голд Марина. И вот такой вот у нас яхт-клуб, одноименный и кафе. Ну, что-то людей я не вижу здесь. Может быть, наверху там есть? А может, и не знаю где. Так, и вот такая площадочка. Здесь у нас яхточки припаркованные. И Меретинский. Вот все вышли подышать свежим воздухом. Я надеюсь, своих любимых рыбачков я опять же увижу. Так, ну, движение все равно есть, это приятно. Все, поедем туда, съездим. Люблю, чтобы было понятно, действительно, на все 100%, что происходит, где. Ну, вот с этой стороны людей побольше, так что зря мы грешили на Голд Марину, на грузинскую кухню. Так, и здесь у нас карма. Так, подглядели. Что у нас есть карма? Посуда. Дринк еще. Ну, вот так, по-рабоче-крестьянски, скажем так, на скамеечках. Напитки из бутылочек. Почему бы нет, в принципе, если можно. Здесь купили, приобрели. Так, и хочу вот туда сейчас посмотреть. Так. Вас издаст. Сейчас узнаем, что это. Потому что занят и 2-й этаж, и 1-й. Интрига. Что это? И смотрите, что это был за бар, за заведение, за кафе. Честно, учила немецкий язык. Даже не буду извиняться за свой английский. Я это не произнесу. Но люди здесь есть однозначно. Вот. Это приятно. Все, к рыбачкам. Вы знаете, не практикуется здесь ночная рыбалка почему-то. Видимо, им хватает дневной или утренней, вернее, потому что днем тоже мало. Вот, хочу показать возле апарт-отеля. Вот здесь вот у нас идут кварталы. Вот с такими домиками. И здесь внизу каждого домика есть какое-то либо заведение. С одной стороны они идут, и с другой. Там и кафешечки, и бары, и магазинчики просто. И вот в ту сторону мы поедем, в сторону Мзымты, где мы доезжаем. Так, не доезжая Мзымты, до мостика пешеходного через Мзымту, у нас вот такая есть улица. Кто не знает, цветочная. Так, огромный магазин Вина Кубани. Был обычный магазин, продовольственный такой никакой, короче. Сделали, слава богу, окультурили. Вот такую новую столовую сделали, кормилицу. В том году тоже ее не было. Так, вот такой у нас. Это типа там и шашлыки, и люляхи. Все, не буду подходить, потому что там какие-то агрессивные люди прям громко разговаривают. И дальше кафешка за стеклом, видимо, работает кондишн. Вот. И играет музыка, и люди танцуют. Вот так. Вот так. И там немножечко вперед пройдем, я покажу, что. Вы бы хотели жить вот в таком доме на улице Цветочной? Летом? Я думаю, да. Опачки, шаурма. Опачки. Столовая, где все время очень вкусный шашлык делают. Вообще обалденный. Так, дальше там фруктовая лавка. Зазывают вовсю. Так. На самом деле шашлыки здесь очень вкусные. Вот такие с двух сторон тоже вкусности есть.
И вот такой в этом году сделали шашлычный дворик Мимино. Не знаю, не заходила это. Свеженький. Так что не знаю. Наверное, все-таки будет бомбически, я так думаю. Может, они недавно открылись, потому что недавно я ехала, здесь было закрыто. Подойдем поближе, посмотрим, да? Вот, поближе мне разрешили снять. Вот такие шашлыки аппетитные, обалденные. Так. Вот такая красота. Рыбка. Здесь у нас полуфабрикаты, я так поняла. Мальчики подготавливают. Так. Баранин 260, очень даже хорошо. Корейка дороже, ну, я кости не люблю. Так, и курица тоже. Так, а это что у нас такое? Перепелка даже. О, как. Ну, вот так вот. Классно, да? Ну, дай бог, чтобы у них все получилось. Светящиеся маечки у нас тут тоже на цветочной. Вот такие вот. Продолжение снимаю, только с другого ракурса. И вот смотрите, сколько здесь людей. Вообще площадка вся занята. Но цены действительно хорошие, правда? Нам туда. Так, ну что, я уже на мостике. Вот с той стороны справа я вышла. Вот здесь вот поднялась. Серьезно? И вот у нас река Мзымта открывается. Вот там вот горы, Красное Колено. Вот он начинается, центр Адлера. Так. Там вы уже знаете, мандарин у нас развлекательный центр. Сюда мы точно не поедем сегодня пока. Будем ждать завтрашнего дождика. Вот. И здесь еще небольшие кафешки, даже столовая. Ем и ем. Люди даже есть, удивительно. Ну, есть такие люди, как я, социопаты. Периодически, когда иногда останавливаюсь социопаткой. Когда не хочется никого видеть и слышать. Ну, я думаю, у всех такие моменты бывают. Короче, очень хочется, чтобы было таких моментов как можно меньше. И как можно больше светлых моментов в вашей жизни. У нас еще все впереди. Все, всем пока-пока.